Продолжаем влог. А-ха-ха! Джессика приехала сюда. До понедельника она здесь. Такая вот красопета. Да. Принеси нам ее комбинезончики. Сейчас мы будем наряжать. Не пугай собаку. Почему? Ей холодно, мам. Она от неожиданности дрожит. Она перестает дрожать это. Говорят, Джесси будет спать на кровати. Она очень умная. Такая вот она умняшка. Взяла на передержку по старой дружбе. Да, Джессика. Хорошая собачка моя. Классно, да? Классная? Кайфовая. Впервые держу тайтерьера. Я вообще думала, что это чихуахуа. Да, мама опасалась, что дворнягу приведут. Просто с медведя или с оленя. Все нормально, Джессика. Ну ок. Все норм.